Добрый день! С вами рубрика «Говорим красиво» и я, Елена Разумовская. Кашлянуть – это глагол совершенного вида, который употребляется в значении делать судорожные выдохи с хрипами, шумом. У данного глагола существует также форма несовершенного вида – кашлять, где ударение падает на гласную букву «а» первого слога. Несмотря на то, что в разговорной речи широко распространен вариант с ударением на конце слова, литературная норма говорит, что в слове «кашлянуть» ударение падает на первый слог. Сейчас я приведу примеры, а вы проговорите их вслух для лучшего запоминания. Он пытался деликатно кашлянуть, привлекая внимание, но звук получился оглушительным. Или она тихо кашлянула и боязливо оглянулась по сторонам, но никто не обратил на нее внимания. Изучаем новые слова. Unboxing. Дословно с английского языка распаковка. Unboxing – это процесс распаковки нового товара. Английское слово состоит из приставки un, означающей отрицание, устранение или снятие, и слова box – коробка. Распаковка сопровождается комментариями увиденного и обязательными крупными планами. Отвлечемся от иностранных слов. Как вы думаете, сколько всего слов в русском языке? На самом деле нельзя точно сказать. Русский язык постоянно меняется, и в разных словарях разные цифры. К примеру, в русском орфографическом словаре РАН под редакцией Лопатина и Ивановой около 200 тысяч слов. С вами была Елена Разумовская. Пока!